И сегодня нас ждет обзор печи камина от российского производителя компании Везувий, модель ПК-01 с 205 дверцей в талькохлорите. На сегодняшний день модель подверглась ряду доработок и смело может называться флагманом компании Везувий. Прежде всего, давайте я перекрою все регулировки, то есть обе подачи воздуха на горение. И вы можете заметить, как даже не медленно, а довольно быстро интенсивность интенсивность нашего огня снизилась. Этот наш режим длительного горения. В таком режиме нужно эксплуатировать печь практически основное свое время. Основная часть тепла будет происходить за счет конвекции. Как она здесь у нас происходит? Она подтягивает холодный воздух под дровником. Далее она пронизывает корпус камина между нашей керамической плиткой и внутренним корпусом и выдувается через данные отверстия. Прогретый воздух выстреливает вверх и распространяется по нашему помещению.